Друзья, всем привет! И сегодня мы поговорим немного о медицине с Сергеем, потому что эта тема у нас уже звучала недавно и в продолжении, можно сказать, да? Сергей, я тогда говорю, что же они так долго ремонт-то делают поликлинику ЦРБ? Казалось бы, да, у нас там коронавирус и нужно быстрее ускоряться. Ну вот недавно вышло видео, где рабочие жалуются на то, что им зарплату не платят, за то, что они там вообще неофициально работают, я так понял. То есть, а мы здесь, что ж так ремонт медленно идет? Так вот и идет, наверное, медленно из-за этого. Я недавно, кстати, там проезжал, еще с лета там окна как поснимали, и некоторые окна еще даже не повставляли. С какого лета? С весны, наверное, весной, по-моему, ремонт начался. Ну, правильно, как ты сказал, Слава, что в продолжении того разговора. Увидел я это видео, обращение ребят, которые работают на ремонте районной поликлиники. Ну, прежде всего, поликлиника – это храм здоровья, где человек приходит для того, чтобы оздоровиться, уйти в обыденную жизнь с потенциально накопленной энергией и какое-то время туда не обращаться. Но если даже сам ремонт или, скажем так, в порядок, когда приводят в районную поликлинику, связан с определенными не совсем законными действиями. Что меня там удивило, несколько моментов. Ну, прежде всего, правильно, как ты сказал, Слава, во-первых, не оформленные люди, во-вторых, но если у человека нет денег на то, чтобы прийти на работу, ну, они заявили о том, что нет средств приобретения даже продуктов питания, чтобы прийти, ну, это же говорит, это как раз приговор всей нынешней системе, что у людей пустые карманы. Они как рабы пришли, отработали, им заплатили, чтобы он пошел, купил себе тормозок вечером, детей, может быть, покормил, и назад вернулся опять выполнять ту повинность, которую ему определили. Другой вопрос. Накануне как раз того нашего видеоролика по вопросам медицины, и мы с озабоченностью говорили о том, что, ну, может быть, все-таки хватит сил и средств и ума или организованности и закончат в срок ремонт, потому что она нам необходима. Вот этот ремонт, он создает определенный дискомфорт людям, которые вынуждены обращаться в поликлинику. Там был глава района. Ну или он для какой цели туда приезжал? Или не выявил, или задачу не поставил. То есть, значит, с руководством какие-то вопросы, кто выполняет эти работы, порешали. И после этого сразу перестали людям платить заработную. Очень много вопросов, потому что это не все сказано этими ребятами в видеообращении. Там, я думаю, намного глубже и проблем намного больше. Они у нас еще вылезут после того, как эту больницу, дай бог, нам сдадут. Поэтому здесь уже пору включиться прокурорской проверки, да и органов правопорядка. Все ли там законно? И все ли там деньги доходят до того, куда нужно их применить? Ну, зато, Сергей, есть люди, которые в это время отдыхают. Им не до проблем. У них все хорошо. Но в свое время, опять же, я думаю, что уже за это были серьезно наказаны. Наказ, конечно. Ну, сейчас время другое. Времена нынче не те. В общем, друзья, всем пока, увидимся.